Дорогие друзья, сейчас я нахожусь в замечательном месте под названием Антика Фокачерия. Я открыл Джакомо. Здесь уже несколько точек. Местро в Венеции, в Падуе. Вообще, история фокаччи тесно связана с Древним Римом. Но сейчас особенно популярна фокачча по-генуэзски. Когда в свое время я дружила с одним итальянцем, он был родом из Вены, он мне все время говорил: как ты вообще ешь это в Венеции? Приезжай ко мне, я покажу настоящую фокаччу. Название происходит от античного слова фокус, камин, печь. Вообще это простая пища крестьян: оливковое масло, вода, соль, мука. И сейчас это самый, наверное, популярный такой вариант перекуса в Италии. Простой, дешевый и сытный. Я рекомендую брать такую большую фокаччу вдвоем.